Всем привет! Сегодня какая-то дичь будет снова. Мне тоже снимать нечего. Будем вот эту панель решить. Вот тут. Первая мышка. Ничего не может. Мышка. Карандаш. Фломастер. Линия. Стрелка. Вот этого. Квадрат. Вот это прикольно мне. Класс. 3, 4, 5. И последний это текст. Ну, перейдем. Вот это. Стилалочка. Опа. Короче, выделяешь вот так. Прикольно выглядит. Опа. Вот так возвращать, там назад, вперед, стрелочки. Ну все, всем пока.